Дніпропетровські металурги нещодавно завітали до нашого міста, а саме у гості до завочан, аби дізнатися щось нове та поділитися своїм досвідом. Давайте ми завітаємо до МТЗ. Новомосковський трубний завод відкрит для всіх. Молодежне Інтерпайп Інтерпайвтермет сьогодні прибуло в гості к нашим завочанам. Що ж удивило ребят на болі. всього і які впечатлення? Давайте узнаємо. Хотя, правда, активисты «Интерпайп» в Тормет оказались не очень разговорчивыми. Как объяснил нам лидер их молодежного объединения, все погружены в экскурсию. Ребята не ожидали настолько близко познакомиться с технологией производства на новомосковском трубном заводе. Днепропетровские металлурги узнали о внедрении культуры производства и социальных инициатив предприятия коллег. В рамках экскурсии по новомосковской посуде ребята побывали в самом центре производства эмалированной посуды и узнали, Узнали о технологии ее создания и способах декора, что сейчас узнаете и вы. Экскурсии остались довольны, правда немного устали. На свои впечатления сотрудники Интерпайп Тормет увезут с собой, дабы поделиться опытом реализации социальных проектов и разных инициатив в рамках работы своего предприятия. Поскольку активисты Тормета убедились в том, что Новомосковский трубный завод уделяет должное внимание не только социальным инициативам и раскрытию потенциала талантливых сотрудников, но и технологическому развитию и созданию уникальной культуры производства. Интерпайпен МТЗ больше, чем завод.